Всем Всем привет! привет! И ты попал на канал Вилка, а это значит, что нужно ли тебе что? Взять печеньки и готовиться к лучшему времяпрепровождению за день. А мы продолжаем с тобой жизнь с Луи. Это второй сезон, 13 серия. Как нам тут показывает списочек, это последняя серия сезона. Так, второй сезон уже жизни с Луи тоже подходит к концу, соответственно. Благодарственное письмо, не знаю кому, возможно нам, что мы снимаем реакцию, наконец-то хоть кто-то нам. Серия так называется, если что. Ну да. Возможно, нам наконец-то он хочет посвятить благодарственное письмо за нашу реакцию. Возможно, тебе хочет посвятить благодарственное письмо за то, что ты смотришь жизнь с Луи, смотришь наши реакции. Возможно, отцу хочет посвятить благодарственное письмо за то, что он такой смешной. А может, отец хочет посвятить сыну за то, что он такой хороший сын. Короче, много кому можно посвятить благодарственное письмо. Вот, не знаю, будем ли мы смотреть третий сезон. Возможно, мы сделаем небольшой перерыв между вторым и третьим, и когда-нибудь уже вернемся к третьему сезону, как с Редволом это когда-то мы сделали. Так и не вернулись к нему. Ну, когда-нибудь-то мы, наверное, это сделаем. Вот, пока ж поэтому затрудняюсь я, короче, сказать, будет ли у нас третий сезон, появится ли он. Мы дали этому проекту большой шанс, мы посмотрели его очень долго, мы смотрели его много с кем, и с тобой, и не с тобой тоже. И Так ты считай 26 серий? Нет, в первом сезоне 12 вроде бы А, серий, да. Ну, 25. Как минимум, даже если третий сезон мы не будем пока что смотреть, мы все равно вернемся к спецвыпуску новогоднему, ближе к Новому году, к Рождеству мы его посмотрим, потому что там, я так понимаю, очень новогодний он будет, мы его не смотрели, мы его не знаем, но вот эта новогодняя атмосфера, это всегда хорошо, это всегда приятно, поэтому, возможно, мы к нему вернемся еще. Невозможно, а Ну, новогодние точно. серии точно будет. Вот. Поэтому давай начинать, давай смотреть, уже заканчивать этот сезон. Расскажу о моей семье. Вон там. Жизнь с Луи. Благодарственное письмо. Сидернолл, проспект Вязов, 1325, Луи Андерсон. Вот тебе домашнее задание. А когда сдать? В конце учебного года? Это на завтра, мистер Андерсон. К 8 годам я понял, что в Обожаю. жизни есть 3 неизменных вещи. Домашняя работа, пончики и свитер в подарок от бабушки на день рождения. Как это оригинально, бабуля! О, это потрясающе! Точно. Знаешь, бабушка сама его связала. Чем? Ногами? Энди, Главное, что эти свитера нельзя было просто положить и забыть о них. Нет, бабушкины свитера были подарком, который не давал забыть о себе. написал письмо с благодарностью. Конечно. Где оно? Оно вот здесь. Осталось только записать. Луи, бабушка связала его своими руками. Знаю. Я завтра напишу. Мне сейчас надо к Карапету. Идем на боулинг. Ладно, завтра. Так это бабушке Всем известно благодарственное правило письмо. благодарственного письма. Чем дольше ты его откладываешь, тем труднее его написать. Мы опаздываем на кикбол! Луи, Как нам показали еще в много прошлых сериях, у них есть дома телефон. А значит, можно бабуле позвонить. У и них-то есть телефон, а вдруг у бабушки У нет? бабули тоже есть в одной серии, они созванивались, я помню. Поэтому у бабули тоже надо просто взять и позвонить, сказать: бабуля, спасибо за этот свитер. Потому что сказать, мне кажется, по телефону гораздо проще, чем написать письмо. Пока он дойдет там. Пока оно дойдет это время, потом его еще красиво надо написать, запятушки все поставить, потом бабуля прочитает и скажет: ты что, безграмотный, что ли? А у тебя в детстве, я не знаю, бабушка писала письма кому-нибудь? Или мама писала кому-нибудь? У меня просто бабушка Да, переписывалась. вообще без понятия. Может быть, они писали, просто меня это не сильно касалось. У меня прабабушка жила в деревне в Магнитогорске, там рядом с Магнитогорском. Так, сейчас тебя вычислят, короче, по этим данным.
Уже мне вычислять. Короче, вот. И, ну, там, в деревне ближайшей. Вот. И потом ее забрали сюда, в Уфу переехала она. И она писала своим подружкам письма. Уже тогда и были телефоны, можно было сообщение отправить. Она все равно все еще письма отправляла. И ей письма приходили, поэтому я видела эту эстетику. Да, конечно, потому что она, наверное, думала, так, Они там сейчас, фотки друг сейчас, другу сейчас скидывали. сообщение отправлю, непонятно, кто вообще получит, ФСБ все прочитает. Лучше письмом, чтобы никто не узнал, что там я пишу. Допишу после кикбола. О, кикбол, Луи, пиши пошли, давай. опаздываем! Приду из кино, допишу. Я как раз пишу бабушке письмо. Честно. Мам, что с тобой? Мам, Луи, бабушка твое письмо уже никогда не получит, а? То есть так они решили закончить сезон, да? Они вот решили... Посмеялись, много шуток было в сезоне, да? А теперь закинем вам трагедию. Да, давайте закончим сезон на грустной ноте. Давайте все сейчас поплачут, вспомнят вот это вот все. Ну, такое, Ну, конечно. эта мысль какая вообще у этой серии? Какая, Тимур? Нельзя затягивать, нельзя откладывать на Потому завтра что в то, любой что момент- можно сделать сегодня. Потому что в любой момент ты не знаешь, что может произойти. Поэтому всегда нужно говорить своим близким хорошие слова вовремя. Поэтому подойди там к своей маме, к своему папе, скажи, что ты их любишь, подойди к родственникам, к бабушке, к дедушкам, ко всем, кто у тебя жив, скажи, что ты их любишь. Или напиши благодарственное письмо. Ну, не обязательно Если прям они тебя с письмо, Твиттер связали. можешь хотя бы в WhatsApp им написать. Они сейчас все сидят в этом Ну, WhatsApp. его бабушка в ТикТоке сидит. У меня бабушка в ТикТоке сидит и YouTube смотрит, и нормально она по Ютубу кушать готовит. Вот, поэтому, да, тоже подойди, все это сделай, прояви все-таки чувства, поговори, потому что неизвестно, когда, какой день может стать последним. Адвокатская контора. посмотрим. Так, моей дочери Ори я завещаю коллекцию семейных фотографий. Здорово, как честно, а? Кит получил дом, Сэмми досталась машина, а нам фотки. Хотя, это лучшая память о дорогом человеке. А Энди Андерсону и только ему я доверяю величайшую честь. Что, свою коллекцию шнурков? Я хочу, чтобы он произнес надгробную речь. А, я с ума сойду! Очень тронут, верно? Именно это я и хотел сказать. Не понимаю, ты дописал свое письмо? Да, но не успел его послать. И теперь я никогда не скажу и спасибо. Пошли по новому адресу. Ты что? Она теперь умерла. И что, у нее нет адреса? Брось, Луи! Просто узнай, где бабушка, и отправь ей письмо. Хм, а ты умнее, чем кажешься. Пап, ты занят? Да, вот пытаюсь вспомнить. Ну, как бы, скорее всего, мне почему-то так кажется, что он прочитает это как надгробная речь Да. будет. Он прочитает типа на похоронах. Мгм. Но если как бы нет возможности, он говорит, не услышит, это всегда можно сходить в церковь, ну как бы прочитать, тебя услышат, сходить в мечеть прочитать, на кладбище то же самое, просто ходят же люди на кладбище, как-то разговаривают там с умершими, поэтому можно сказать, мне кажется, услышит, в любом случае какие-то ты эмоции передашь. Что-нибудь хорошее про бабушку. На это уйдут годы. У меня к тебе вопрос. Мое прозвище — Человек-ответ. Где бабушка? А нельзя бы... Человек-ответ. У него просто второе имя в паспорте, знаете? Андерсон, ответ Энди Андерсон. Энди, ответ Андерсон. было начать с чего-нибудь полегче? С квадратного корня числа пи. Ну, папа, я серьезно. Подумаем, бабушка. Убого. Теперь доволен? Да. А где Бог? Что? Ну, Бог повсюду, и он везде. Значит, бабушка везде? Так точно. И у себя дома? Нет, конечно. А у нас дома? Нет,
тут ее точно нет. На улице? Нет, Выходит, что она не совсем везде. верно. Еще вопросы? Где мама? Наконец-то, это уж я знаю. Мама ушла в церковь договориться насчет похорон. Такие себе у вас ответы, конечно. Прекрасную церемонию. Благодарю вас. Не наезжайте, я всего лишь ребенок. Полу! Ты что там, Глен, исповедался? Ну-ка, давай этот. Он, наверное, Грехи замаливал свои. он такой, я Луи, называю Лулу, а еще я его избиваю. Ладно, я тебе все прощаю. Он такой выходит, че, Лулу? А, ну я как бы замолил, можно еще раз тебя избить. Ну, как бы примерно так и происходит, когда тебя ведут на этот исповедоваться Ага. и причащаться. Так и происходит, потому что когда детей приводят, это, кстати, у поперечного такое было, у меня такое было, у папоши такое было. Когда они тоже там в интервью рассказывали, меня тоже водили в церковь, я тоже с бабушкой стояла все это время. И там особо нечего сказать, когда тебя ведут там искупить свои грехи, и ты такой, ну я с подружкой поссорилась. И тут ты даже... И он И ты, такой, и ты, Бог простит. и ты даже, короче, не поссорилась, ты просто притворяешься, что поссорилась, просто чтобы что-то сказать. Да? Ну, иногда, наверное, такое было. Ну, потому что реально нечего сказать. Ты ребенок. Ты такой, святой отец, я кашу не доел. Да. Кашу не доела, С понимаете? мамой поругалась, там, не знаю, еще что-то с родственниками поспорила. Ну вот, а что еще сказать ребенку? Я сдачу с магазина не донесла, 5 рублей. Да. Как делишки? Нормально. А там что? Там люди говорят с Богом. Да, это же всем известно. Что ж ты так выскочил? Даже Глен знает. Оттуда? Эй, А почему? Подожди. Подожди. Сейчас немножко для себя и, возможно, для кого-то еще. А где он сидит? Он вот здесь сидит? Да. А вот почему 2 кабинки? Он же не может Ну, на двоих потому сразу что- отвечать. Потому что одна закрыта, створка, например, Ага. а другой он открывает и общается с человеком. То есть, получается, он может общаться с этим, а этот Да. стоит, ждет, типа, тут сидит. Наверное, либо... А я почему-то всегда думал, может, что... их там двое. Я всегда думал, что кабинка должна быть 2. Типа, одна заходит человек, а второй сидит это. Просто здесь, если 2 входа... Странно. оттуда. Эй, Вот это, кстати, круто сделано. Ну да. Чем могу Аноним. помочь, сын Это мой? да. для начала не пугайте. Вы и есть тот главный парень. О, да нет, я не главный. Я на него работаю. А скажи, как тебя звать? Луи, Что-то как-то анонимностью тут пока не пахнет. Они уже увидели друг друга. Так Луи вот так вот в створку залез. у нас умерла наша бабушка. О, как жаль, Луи. Ничего, вы не виноваты. А куда она ушла? Она на небесах. Наконец-то хоть что-то. Какой адрес? Адрес? Адрес небес. Почтовый ящик, номер дома. Ну, Я думаю, у небес нет адреса. а как же им присылают? Журналы, газеты? Как же можно найти небеса без адреса? Это хороший вопрос, Луи. Я пойду спрошу кое-кого, кто сможет ответить на эти вопросы. М, Отец Макарти, помогите мне, пожалуйста. На самом деле, очень прикольный смысл серии. Да? Привет, как твоя мама? Я слышала новость, стащусь. Мне кажется, нам не показали это. Мне кажется, надо было у мамы спросить. Интересно, что бы она ответила. Кто его мама что-нибудь придумала? Твою. Мама в порядке. А вы? Такая нарядная. Это знаешь, как было бы возможно? Так, сейчас все, кто верит в Деда Мороза, выключили серию. Выключили звук и выключили серию, никто не слушает. Понятно всем? Вот. Это знаешь, как это, короче,
Типа, положи письмо в морозильник, Дед Мороз потом заберет и узнает, что ты хочешь. Вот из этой же серии, возможно, она бы что-нибудь придумала. Она такая, ну отправь туда, типа, положи туда, потом это все пойдет на небеса, и тогда она прочитает. Он бы там положил куда-нибудь, типа, под подушку, предположим, она бы забрала, и он такой, действительно забрали, наверное, что-нибудь такое, да, было бы? Я под елку всегда клала свои письма. Они исчезали? Да. Ну вот, а... Мне мама говорила, открой балкон, дверь на балкон открой, письмо положи под елку и уйди в другую комнату. Чтобы не спугнуть Деда Мороза. А у нас эти письма в морозилку вроде клали. Куда идете? В храм Бет-Израэль. А что там делают? Сегодня там служба, мы молимся. Значит, вы будете разговаривать с Богом? Да, вроде этого. Ой, а мне можно с вами? Ну, конечно, мы всем рады. О, это еврейская. Где она? В хорошем месте. А вы не могли бы поточнее? Нет, да я и не хочу. Направь свои помыслы на этот мир. Вполне достаточно знать, что бабушка попала в место, которое мы не в силах даже представить. Но, Ребе, вы же знаете, без индекса это письмо никуда не дойдет. Итак, это небеса. Некоторые раввины считают, да, Так, нет. вот здесь как бы я готов это поспорить, потому что новая функция в Почты России. Отправлять можно даже не по адресу, а по номеру телефона. Да, и какой номер у небес? Вот это уже другой вопрос, который нужно узнать. Некоторые нет. Нужны еще марки? Это далеко? Она нас видит? Некоторые еще раввины считают да, некоторые нет. Очень А вы чётко. сами? Я? Сам? Думаю, некоторые раввины правы, а некоторые нет. Я знал, что вы так и скажете. Ты умный мальчик. Сам все поймет. Мне понравилось, что он не относится к еврейскому вероисповеданию. Он, наверное, ну, христианин. Да? Ладно. И его не отшили. Типа он пришел там с раввином поговорил, как бы его вроде бы что-то объяснили, но его не выгнали, не Ну, он сказали. сначала в одну церковь сходил. Ну да. Ну там мама потому что потом, была. Да, потом в другую. Да. Ну здесь его не Он выгнали. несколько мнений рассматривал. Это хорошо. Генриетта Шерман была... она приходила к нам на обед. Это невозможно! Куда легче было бы написать погребальную речь Карабасу-Барабасу. Я уверена, что ты сможешь. Не зря ведь мама попросила тебя произнести эту речь. Ну да, не зря это точно. Хотела помучить меня из могилы. Энди, Прости, дорогая. Просто очень большая ответственность. И не так-то много материала для работы. ну вспомни, что мама любила делать. Это очень удачная мысль, дорогая. Подумаем, что бабушка любила делать. Так, любила бесить меня, любила издеваться над моей стряпнёй. Неплохо. И высмеивала все, что я надевал. Спасибо, речь будет удачной. Судя по твоим речам, твоя бабушка была праведница. Она лучше всех. Она тогда в раю, у Бога. Или как мы называем его? Аллаха. Значит, до востребования Аллаху одно Л или два? Мы полагаем, что она попала в Царствие Божие. Она ушел в Алгалу. Это в Европе? Так, вот здесь врать не надо. Пожалуй. Вот здесь врать не надо. Вот здесь врать не... Вот здесь вообще... Вот как можно так соврать было вообще без... Вообще здесь я недоволен. Я здесь недоволен, потому что в Вальгалу уходит только в битве, кто умирает. Ты если с топорами в руках умираешь... Он ей рассказал, что его бабушка в битве погибла. С топорами в руках. Нет, та бабушка спокойно умерла, он уже не будет врать. Вот здесь как бы нет. В Вальгалу это только достойный воин всегда попадал в Ты Вальгалу. хочешь сказать, что бабушка Луи недостойный воин?
чтобы попасть Нет, в подожди. Вальгаллу. Можно быть достойным воином, но умирают только... попадает в Вальгаллу только тот воин, который умер в бою. Так она померла в бою. За В Шарлотку? бою с Энди. Нет, ну тогда Энди надо сажать, если как бы... За убийство бабушки, получается. Так он хотел, Так, чтобы это она хиппи попала в пошли. Вальгаллу. Дом Боба. Кливленд. Вся религия состоит в том, чтобы попытаться вернуться в Кливленд. Интересненько. У этой религии есть преимущества. И какие? Ну, например, у Кливленда есть индекс. Ладно, скажи, как тебе вот это? Бабушка была как свежее дуновение ветерка в мерзкий жаркий день. Не подходит? Энди как будто стендап готовит. Он такой, типа, Зачитаю тебе свои эти бифы или как они. да, семья, слушай мои шутки внимательно. У меня скоро выступление через неделю. Ну-ка, давайте оценим. У бабушки было много качеств. Но самое лучшее — это ее память. Она помнила все ошибки, совершенные человеком, и всегда ему напоминала. Сентиментально, да? Немного слезливо, да-да-да-да-да-да. Ладно, за работу, солдат! Еще раз сначала. Теперь она вернулась. Как это так? Это называется... О, он сейчас про реинкарнацию будет У рассказывать. Луи бы такое стремление в учебе, как он здесь информацию пытается найти, как Он все бабушка. религии изучает. Реально, вы видите его стремление? Нет, кто-нибудь вообще бы осмелился столько такой труд проделать, походить по разным религиям? Обычно люди, если они такие, христианство, то все, мы вообще ни другое не воспринимаем, в другое не ходим, другое это секта, что-то вот такое бывает. Поэтому его стремление ходить, узнать, как отправить письмо бабушке, поразительно здесь Ну как это? отображается. Ну, И смотри. было бы у него такое стремление в учебе, он бы был отличником уже. Что? Я христианка, а ты мусульманин. А я буддист. Ты мусульманин. И чё? Ничего, вот у нас с тобой две разные религии. Ты читал Библию. Поэтому мальчики и девочки ходят в разные стороны. Ты читал Библию. Читал, и чё? И Вот, буддизм ты- изучал, и чё? И Вот, мусульман, и их... Вот видишь, ты изучал, кто-то, может, тоже изучал, поэтому не надо... Нет, но я понимаю, но просто я говорю, обычно как это бывает? Ну, вот, как много людей, которые читали то и это, или как много людей... Вот как много людей ходят и в церковь, например, и в мечеть? Вот ты ходишь и ты в церковь, и в мечеть? Нет, я хожу только в церковь, это редко. Ну вот. Так что вот я об этом и говорю, когда человек причастен к одной из религий, он обычно с другими никак не взаимодействует. Для него другие религии это либо пустой звук, либо просто что-то существующее за пределами его мира, так сказать, досягания. А он, смотри, вот даже вот... будем честны, я у нас, короче, в городе хотел сходить в синагогу. Правильно же назвал? Да. Вот, в синагогу хотел сходить, мне просто стало интересно, как бы, что это вообще из себя представляет, она так симпатично выглядит, такая, короче, вот. Я, короче, об этой идее рассказал своей маме, и мама такая, ты что? Это секта? Религию. А? Нет, это секта, она так и сказала, она такая, это вообще не то, нет. Ну, короче, вот видите, то есть, как влияет вот внешние, внешние факторы, так и другие могут говорить про церковь, да, или про мечети, или про другие какие-то вот эти религии, про другие заведения, всякое такое. Это, негативно сказывается потом на, в принципе, всем мировосприятии. Вот. Я как бы в церковь нормально хожу, и в мечеть нормально хожу. Вообще в этом ничего плохого не вижу. Называется реинкарнация или сансара. Все движется по кругу, за жизнью следует смерть. За нею новое рождение и опять смерть. Так она не умерла, а просто... Начала новую жизнь. Понимаешь, Луи, душа бессмертна. Это все, конечно, Только если жизнь перерождается. Это вот, знаете, вот это немножко утомляет постоянное перерождение, постоянная реинкарнация. Ты как бы от начала до конца развиваешься, умираешь, опять рождаешься, опять надо расти. Поэтому
нужно в Индии умирать, короче. Нужно умирать в Индии. Как этот город называется? Варанаси. Варанаси, да. Там твое тело, короче, сжигают. Кремируют. Да, сжигают около этой реки Ганг. Потом, короче, там все должны Омовение произвести. правильно, Вся семья. да, с трупом. И потом пепел или остатки трупа все это смывают в реку Ганг. Вот. И, соответственно, тем самым, именно после прошедшего вот этого ритуала, ты освобождаешься от... Сансары. Да, от перерождения. Твой дух наконец-то свободен. Понимаешь, многие мечтают освободиться от этой Но уже перед этим нужно надоевшей купить дрова, реинкарнации. на которых тебя зажигают. И чё? Ничего. Нужно заплатить за эту Ну, конечно, бесплатно За никто этот- кремировать за не этот- будет. ритуал очень даже нормальную сумму. Там, кстати, не так. Там, кстати, интересный разброс. Типа от $60 до $2000, что-то такое. Там, я не знаю, от чего, конечно, от каких факторов это зависит. Возможно, если ты в очередь встанешь за 20 лет, ты платишь $60, но если ты в последний момент платишь, чтобы, типа, человек умер, и его уже надо кремировать, то, возможно, 2000. Вообще не знаю, от чего зависит цена. Замечательно. Но скажите, какой мне с этого толк? Возможно, она не в этом городе и не в этой стране. И, возможно, не в виде ребенка. В цикле перерождения душа может попасть в любое существо. Она может стать птицей, Ага, кроликом ага. или рыбой в аквариуме. Любым существом. Ора, что ты делаешь? Ты, кажется, собиралась отдохнуть. Отдохну. Только вот обед приготовлю. Я думал, ты сделала обед на сегодня. Еще утром. И на следующую неделю тоже. И на выходные. А это на неделю дальше. Ясно. Пойди отдохни. Потом. Дорогая моя Тоже стрессует. Вот так вот. Стресс у всех по-разному проявляется. бабушка, спасибо тебе. Это был самый лучший подарок. Счастливо, ребята. Дорогая бабушка, большое спасибо за свитер. Вы, наверное, ничего не понимаете. Тебе что, блокнотик с ручкой надоел? Энди, а я забыла сказать. Я была сегодня в гараже и разложила там по-новому все твои инструменты. Что? В алфавитном порядке. Что? Не благодари, не надо. Этого не отнять. У бабушки было неплохое чувство юмора. Сейчас отправимся на гонки. Я нет, я выдаю коньки. Какая жалость, бабуля. Кто будет толкать мои сани? Извини. Ха, у меня до сих пор шрам остался. Вот это память от тебя. Да. Обними меня покрепче. Извините меня, чеснока наелся. Энди, Я буду скучать. и я, мой хороший. Ах, муа. Это вроде самая первая серия была. Да. Ну, типа, без спецэффектов. Буква А заедает. Придется использовать слова без А. Что тут такое? Да вот, глянь на Луи. Бабушка, спасибо за свитер. Ты бабушка, спасибо тебе. Гляньте-ка на него. Думает, что он доктор Айболит. Быстрей, быстрей! Кажется, Луи совсем плохо. Осторожно, не наступите на гусеницу. Крейг, осторожно, улитка. Бабуль, скажи, это ты? Хоть мигни мне. Хватит, Луи. Идем-ка, мы с тобой поговорим с глазу на глаз. Смотря, А если тебя как же моя стискивать, тебе что-нибудь будет. бабушка? Ничего с ней не случится. Меня так ужасно расстроила эта весть, миссис Андерсон. Как ваши дела? Хорошо. Плохо спите. У вас усталый вид. Что с Луи? По-моему, он очень тяжело переживает уход своей бабушки. Любому было бы тяжело. Я знаю.
Но мне кажется, что Луи нужно особое внимание. Он, похоже, совершенно не имеет представления Ты о давай том, книги что не такое втюхивай. смерть. И что же делать? Давайте попробуем с ним поговорить. Луи, мы сейчас с твоей мамой беседовали о смерти твоей бабушки. Ты понимаешь, что произошло с бабушкой? Она умерла. А ты понимаешь, что это значит? Для большинства религий мира это начало загробной жизни. Так? Это называют небесами, раем, нирваной. Вот, пока родители свою работу не выполняли и не объясняли, Луи уже сам прокачал свои знания. Эдемом, а некоторые Кливлендом. Индусы верят в реинкарнацию, то есть в переселение душ. У буддистов это сансара. Это все довольно запутано. Кливленд? Ха, любопытно. Разузнаю. Это очень интересно. Где ты все это узнал? Пораспрашивал. Только сам запутался. Я знаю, что многие говорят о смерти, но так и не знаю, куда отправить письмо. Я смогу тебе помочь. Идем. Зачем мы приехали? Давно надо было к маме подойти, мама бы уже давно уже помогла. Бабушки здесь больше нет. Знаю. Я кое-что покажу тебе. Видишь? Они стоят рядом с кроватью. Бабушка любила всех своих внуков, я знаю. Но я знаю, что ты для нее всегда был любимым. И я ее подвел. Так и не послал ей письмо. Не сказал ей спасибо. А что тебе нравилось в нашей бабушке? Она всегда знала, о чем я думаю. Мне не нужно было рассказывать. Только посмотрит на мое лицо и поймет. Правильно. Бабушка знала все. И где бы она сейчас ни находилась, она знает, что ты сейчас думаешь. Она знает, что ты ей благодарен за этот подарок. И что ты по ней скучаешь. Идите, ребятки. Если случайно встретите мою бабушку, передайте ей привет от Луи. Что случилось, Ора? Уже утро? Нет, просто я кое-что сварю. Я сделаю обед. А ты загляни в холодильник. Если на Земле 3 года будет потоп, мы все равно все будем сыты. Мне нужно что-то делать. Я не могу спать. Нет, можешь. Я не устала. Нет, ты устала. Энди, я скучаю по маме. Я понимаю. По просьбе покойной Энди Андерсон, ее зять скажет нам несколько слов. Энди? Поглядите. Она просто все заполонила. Надеюсь, ко мне придет хоть половина. Ну ладно. Я долго соображал, почему же теща выбрала именно меня для прощальной речи. Хотела наказать? Может. Смутить? Вероятно. И, конечно, взбесить. И в итоге я понял, что Генриетта выбрала меня, потому что была уверена. Я не стану приглаживать речь и рассыпаться никчемной лестью. Я скажу лишь правду. А правда в том, что Генриетта, или бабуля, как я ее называл, была ужасно хорошей женщиной. И стойкой. Да. Она была самой стойкой женщиной из тех, кого я видел, а я был на войне. И если бы она участвовала в Первой мировой, то Второй мировой не было бы. Готов поспорить на свои мокасины. И она была доброй, а еще веселой. Обычно она смеялась надо мной, но я этого и заслуживал. Она была частью семьи, и она останется ею. Я вижу ее в моей жене и узнаю во всех моих детях. И когда я смотрю на них, то знаю, что буду всегда помнить бабулю. Дорогая бабушка, спасибо тебе за свитер. Это был лучший подарок в моей жизни, как и предыдущие твои подарки.
Люблю тебя и буду скучать. Луи. Так ты узнал, куда ушла бабушка, когда умерла? Да. Ну, и куда? А прямо сюда. И там она и останется. И он такой, я бабушка? Алло! Здравствуйте. Это Чамберс, душеприказчик вашей тещи. Что еще? Тут небольшая ошибочка. Я не прочел последнюю страницу завещания. Там Да, её действительно. Всего-то целую страницу. Я случайно ее не заметил. последняя воля. Вы Мелким издеваетесь надо шрифтом мной? написано Что в конце. там? Согласно последней странице, миссис Шерман возлагает на вас оплату адвокатских услуг. Итак, мистер Андерсон, до скорой встречи. Я поверить не могу. Ай, конечно, я оплачу твои счета, но ты не радуйся, мы еще встретимся, уж поверь мне. Я тебя найду на небесах. Или где ты там есть? Найду на Я думала, Поверь. сейчас скажут. Итак, мистер... Эй, Я думала, что сейчас скажут, что ему досталось там я тоже какой-нибудь подумал. дом. Да-да-да. Где-нибудь в Деньги, Норвегии, золото да. там. Да, Что-нибудь да, да. такое. Давайте, Давайте, оплати-ка все мои счета. Давайте сейчас все глубоко вдохнем и глубоко выдохнем. Серия оказалась вообще тяжелой. Стекла мы поели знатно. Да? Да, поплакали. Что так, зачем так грустно сезон заканчивать? Алло. Я не... Луи всегда был позитивным мультиком. А еще стекла, уф, я прям не могу, меня прям Тоже плакал. прям корёжило. Или ты держался, Я в стену смотрел. Момент. чтобы не заплакать. А я вот Ну так, плачу. тяжело было, я немножко как бы так, глаза намокли, но я не прям ревел, вот так скажу. Очень трогательная серия. Да, очень трогательно, очень тяжело, очень душевно, очень ранимо, очень вообще, Эти конечно, мультики когда-нибудь меня доведут. до нервного срыва. Да. Вот, короче, я немножко не согласен С чем? с тем, что семье Энди и Оры перепали только семейные фотографии. Почему кому-то дом, кому-то машина, а им только фотографии? Потому Я что это считаю, память. ну и чё? Я считаю, что это несправедливая дележка наследства. Это что, то, что она должна была им дом дать? Не, ну типа она, у нее возможность ценности дом и машина. Вот пусть одним она завещает ребенку машину, а двум другим пусть дом пополам, и нормально. А я считаю, что здесь как раз-таки говорится о том, что кому-то просто как что-то материальное дается, а другим воспоминания и память. Ну так мало того, что воспоминания и память, так еще и адвокатские счета надо оплатить, еще и речь сказать. Но Как-то, это она знала, кому отдавать. короче, не знаю. Немножко несправедливо в этом плане, я считаю. Как будто вся ответственность на них легла, и они за это еще ничего не получили. Тяжелая серия была, честно скажу, тяжелая. Луи, прекрасный мультик. Ну, зато это, кстати, контраст. Мы привыкли к веселому, а нам показали, что этот мультик может быть и грустным, Да? очень серьезным. И мало того, что он грустный и серьезный, так он еще и философский вопрос здесь, да, понял. Поднял. Сколько религий мы изучили сегодня. Сколько всего увидели, да, это очень важно, это очень интересно, это очень познавательно. Возможно, кстати, все-таки детский мультик, когда ты в детстве смотрел бы эту серию, ты бы, возможно, много для себя подчеркнул и понял, если какие-то вопросы для тебя не были затронуты в виде смерти, то здесь ты их для себя осознал, вот. Опять-таки, не знаю, будем продолжать, пока не будем. Скорее всего, сделаем перерыв, что-то другое посмотрим. Вот, поэтому А потом как-то. вернемся к нему. Поэтому как-то так. Спасибо за просмотр, спасибо за то, что был с нами этот сезон. Спасибо, что смотрел, не знаю, писал, если ты писал. Спасибо, что как-то поддерживал. Надеюсь, тебе все понравилось, ты молодец. Мы тоже молодцы, вот. Поэтому еще раз спасибо за просмотр. Офигенный мультик. Просто вообще пушка. Обязательно поддержи канал, подписывайся, ставь лайк, оставляй комментарий, пиши, как тебе серия, как тебе реакция, залетай в Телеграм, у нас там общение анонсов, подписывайся на Бусти, ранний доступ эксклюзивы, и увидимся с тобой уже в следующих сериях. Всем пока. Пока-пока.